Добрый день! Сегодня 30 января 26 года. Нахожусь в селе Юркино. Направляюсь на берег моря. Прогуляемся вдоль берега этого села и посмотрим, как этот берег выглядит зимой. Температура воздуха плюс 8 градусов. Небольшой ветерок, но ветер с берега. Поэтому море, я смотрю, спокойное. Вода прозрачная, чистая. Эко-отель Амбассадор. На обратном пути попробую прогуляться по территории этого отеля.
Бассейн. И сейчас он пустой. Я сейчас поговорил здесь с человеком. Он мне сказал, что номер стоит, домик, 5000 в сутки. Хотя в том году мне отдыхающие сказали 7. Но они, может быть, имели в виду вместе с сауной. Здесь сауна есть. Еще один домик строит. Устроитель я узнал, что он будет двухэтажный. На этом все. Всем всего доброго, всем хорошего настроения и удачи!